Медицинские услуги с комфортом. Вкладывай и зарабатывай. Живи, а не доживай. Здравствуйте, дорогие друзья, любители и почитатели нашей передачи «У камина». Но у нас появилась с вами новая рубрика, которая направлена на то, чтобы помочь каждому из вас и нам также разобраться во многих профессиональных вопросах и получить советы специалистов-профессионалов. Это рубрика «Живи, а не доживай». И сегодня в рамках этой рубрики и нашего с вами девиза «Жить, а не доживать, доедать, донашивать» у нас передача такого дистанционного плана, поскольку мы ведем беседу с городом Оренбургом. Здравствуйте, меня зовут Аруджев Шариф Эльмарович. Я хирург-флеболог, врач ультразвуковой диагностики, Центра лабораторной диагностики на Ленина, 84. Итак, уважаемый Шариф Эльмарович, пациенты очень часто задают нам вопрос по лечению варикоза. Поэтому на самые актуальные мы хотели бы получить ответ. Какие наиболее частые симптомы варикозной болезни и как ее нам определить самим? Наиболее распространенными симптомами варикозной болезни являются утренние отеки, желание поднять к вечеру ноги куда-нибудь повыше, потому что организм сам подсказывает, потому что есть определенная тяжесть в ногах. Ощущение вен. Этот дискомфорт, он субъективный, и многие люди просто чувствуют свою вену. И один из симптомов, о котором мы тоже должны поговорить, это ночные судороги. Очень частое явление, которое беспокоит женщин по ночам и не дает ей выспаться. Спасибо большое за ваш ответ. Но скажите, пожалуйста, возможно ли лечение варикоза медикаментозно и эффективно ли оно? Да, действительно. В 21 веке, в эру рекламы, вы можете на каждом шагу увидеть таблетированные препараты, которые вам помогут вылечить варикозную болезнь. На самом деле здесь есть нюансы. Конечно же, улучшить качество жизни, убрать дискомфорт в начальных стадиях варикоза, таблетки и гелеобразные препараты могут. Но полностью вылечить варикозную болезнь можно только путем удаления варикозно-расширенного участка. И хотелось бы, конечно, знать, какие самые современные методы лечения этой болезни существуют на сегодняшний день. На данный момент методик довольно-таки много, но одной из самых современных методик является эндовенозная лазерная облитерация, в простонародье ЭВЛО. Что из себя представляет данная методика? Это прижигание вены путем смещения по нему световода. Врач проводит световод до области начала заболевания и вводит ее в самом конце. Тем самым мы полностью убираем пораженную или варикозно расширенную вену. А вместе с ней уходят и симптомы болезни, отеки, тяжесть и ночные судороги. Хорошо, мы с вами абсолютно согласны. Ответы на ваши вопросы задаем профессиональные, хотя сами, конечно, не профессионалы, не медики, но тем не менее пришлось все-таки подготовиться немножко для того, чтобы их задать. В чем преимущество лазерной операции перед открытой полостной операцией? Ответьте, пожалуйста. Тут на самом деле все просто. Эндовенозная лазерная облитерация является малоинвазивной процедурой. Что это значит? Это значит, что после данной процедуры вы можете встать и пойти домой. Открытые методики таких преимуществ вам не предлагают. Плюсом еще отсутствие наркоза. Это не говорит о том, что будет больно. Это говорит о том, что будет снижена нагрузка на сердечно сосудистую систему, на нервную систему. И человек восстановится гораздо быстрее. Так как эндовенозная лазерная облитерация не предполагает разрезов, то и восстановление человека происходит в течение пары недель. Уважаемый Шариф Эльмарович, вот доктор одному человеку в поликлинике сказал, что хирургическое удаление вен надежнее, чем лазерное. Так ли это?
Распространенное заблуждение. На самом деле путем лазерной аблитерации можно убрать абсолютно любую варикозную болезнь в абсолютно любой стадии. От начальных признаков варикозной болезни до язв, экзем и липодерматосклерозов или трофических изменений кожи. Очень эффективно, очень быстро. И скажу более важную вещь. Лазерную аблитерацию можно делать тем пациентам, которые открытая операция по тем или иным причинам противопоказана. Допустим, с нарушением ритма или людям с хроническими тяжелыми заболеваниями. Задаем следующий вам вопрос. Какие наши действия после того, как вену удалили? Изменяется ли кровообращение в ноге без этой вены? И вот действие человека, либо его жизнь, так сказать, уже без этой вены. Отличный вопрос. На самом деле, чтобы рассмотреть этот вопрос, нам нужно иметь понимание. При лазерной эндовенозной аблитерации мы не убираем рабочую вену, мы восстанавливаем сломанный механизм. То есть мы прожигаем ту вену, которая уже не работает, и кровоток пускается по венам, которые работают хорошо. Мы не нарушаем процесс, мы его восстанавливаем. Шариф Ильмарович, когда вы к нам приезжаете, то что входит в прием врача-флеболога? С какими вопросами человек может обратиться? Вот, так сказать, распишите немножечко. Ведь вы очень занятой человек, очень узкий специалист, и мы знаем, что к вам нужно обращаться долго записываться заранее, до того, как вы посетите Орский диагностический центр по проспекту Ленина, 84. Грамотный врач на приеме должен правильно выполнить ультразвуковую диагностику или ультразвуковое ангиосканирование, посмотреть на хорошем аппарате экспертного уровня, насколько проходимы ваши вены и насколько распространена варикозная болезнь. После этого пациент вместе с доктором обсуждает тактику и возможные методы лечения данной операции. Допустим, если это косметический вариант, то доктор предложит вариант склеротерапии или транскутанного лазера. Если же у нас проблема варикозной болезни, непосредственно с варикозными узлами, язвами или трофическими нарушениями, то будет предлагаться оперативное лечение в виде эндовенозной лазерной аблитерации. Обговорив с пациентом, мы назначаем ему необходимый сбор анализов, после которого обсуждается дата проведения процедуры. От начала консультации до самой процедуры проходит около недели. Понятно, ответ получен. Можно ли в Орске провести такие операции, о которых, как хирург-флеболог, вы нам рассказали? И проводятся ли они? Да, проводим. На базе Центра лабораторной диагностики мы проводим данные процедуры. У нас здесь очень современное оборудование и аппараты ультразвуковой диагностики экспертного уровня. Ну что ж, уважаемые телезрители, уважаемый Шариф Ильмарович, мы познакомились друг с другом, вы с нами, а мы с вами. И если наших людей заинтересуют эти проблемы узких специалистов, которых так не хватает сейчас в наше время, и тем не менее Оренбург нам оказывает такое содействие, то мы надеемся, что, услышав нас, дорогие телезрители, вы сможете обратиться в тот диагностический центр, который мы нам назвали, и куда, как я поняла, приезжает наш хирург-флеболог из Оренбурга Оруджев Шариф Ильмарович. На этом наше сегодняшнее интервью закончено. Вот такая связь дистанционная состоялась между нашей телепередачей и между узкими специалистами из центра нашей области. И мы приглашаем вас, дорогие телезрители, смотреть эту рубрику «Жить, а не доживать». А вас, уважаемый доктор, ждем у нас. Приезжайте. Вы нам очень нужны. Медицинские услуги с комфортом.
Вкладывай и зарабатывай. Живи, а не доживай.